Здравствуйте, Камолапа. Пожалуйста, мне нужен свадебный образ. Узбек килинг мне не надо. Мне нужен европейский, такой красивый, без вот таких ресниц. Я на вас надеюсь. Помогите, пожалуйста. Ага, понятно. Все, садитесь. Ой, Юлиана, чисто узбечий макияж кадырмалась. Ну, с какой валили? Ой, боже мой, какая песня. Что будет дальше? Ой, такой цвет. Точно узбек килинга буду. O'zbek kelin dedimi? Voy, men hozir shunaqangi o'zbek kelin qilib qo'yibsan-a. Yana qara. Shunaqa чисто o'zbek kelini bo'ldi. Ой, зачем? Я же вам сказала. Bitta ko'rgin. Камолапа, как красиво. Вообще не ожидала. Вы зачем?